Занимая почти треть поверхности суши, горы обеспечивают пропитание и благополучие более 1 миллиарда человек по всему миру. Благосостояние около половины населения планеты зависит от водных, продовольственных и энергетических ресурсов, которые содержат горные массивы. В горах находится около половины горячих точек мирового биоразнообразия и 30% всех ключевых участков биоразнообразия. Осознание цифр такого глобального масштаба объясняет, что имеют в виду люди, говоря «горы имеют значение». И тем не менее, в последние годы установилась опасная тенденция разрушительного отношения людей к горным системам, которая, если ее не остановить, приведет к необратимым процессам утраты биоразнообразия, изменения климата и деградации окружающей среды. И именно все это было принято во внимание, когда Кыргызская республика предложила мировому сообществу объявить 2022 год Международным годом устойчивого горного развития, чтобы дать возможность странам поставить в приоритет проблему устойчивости горных экосистем и проживающих на ее территории сообществ. Инициатива была озвучена на 76-й сессии Генеральной Ассамблеи ООН и единогласно поддержана ее участниками. Кыргызстандын толуу экосистемалар жалаңкына Кыргызстанга маанилүү эмес, бул бүтүн Борбор Азияга, ошондой эле эл аралык коомго абдан маанилүү. Ошон үчүн Кыргыз Республикасы 2022 жылы президентибиз Глазгодон демилге көтөрүп, эл аралык тоолорду коргоо жылы деп сунуштаган. Это не первая природоохранная и климатическая инициатива Кыргызстана на глобальном уровне. Ранее, по предложению страны, была принята резолюция ООН под названием «Природа не знает границ», посвященная устойчивому развитию горных регионов, борьбе с изменением климата и сохранению биоразнообразия. А еще раньше – глобальная программа по сохранению снежного барса и его экосистем, которая заложила основу для эффективного взаимодействия между 12 странами ареала обитания снежного барса, международными организациями и финансовыми институтами. Бул аткарылып аткан жумушта Кыргыз Республикасы жалгыз эмес, бизге эл аралык уюмдар көмөк көрсөтүп атат. Алардын катарында ПРООН, ГЭФ долбоору абдан чоң жардам берип атат Кыргыз Республикасына. Алар ошо жаныбарлардын санын көбөйтүп, токойдун аянтын көбөйтүп жана табигатты жакшыртканга абдан чоң иш аткарылып атат. В самом же Кыргызстане 2022 год объявлен годом защиты горных экосистем и климатической устойчивости. В рамках этой инициативы запущен ряд комплексных и масштабных мероприятий по защите горных систем и реализации ряда климатических мер. На сегодняшний день Кыргызстан уделяет большое значение сохранению биоразнообразия и восстановлению лесных экосистем. В настоящее время в рамках дорожной карты Жашыл-Мурас у нас ведется активная работа, создана платформа онлайн. Она сейчас дорабатывается, и по всей республике посаженные все места, она как бы отражается в этом портале, и можно его каждый год отслеживать, то есть проживаемость. Что касается восстановления лесных экосистем, в данное время идет работа по посадке деревьев на 1100 гектаров. В рамках национальной кампании «Жашыл-Мурас», цель которой – расширение площади лесных насаждений, каждый коллектив, каждый житель страны призывается к посадке и последующему уходу за своими деревьями. В рамках проекта ПРООН ГЭФ по сохранению биоразнообразия Западного Тянь-Шаня у нас ведется очень активная работа. Более 350 тысяч саженцев было посажено на территории Аксыйского, Токтагульского и Тоустуронского лесхоза. Проживаемость на этих территориях очень высокая. Это где-то в среднем 70% проживаемости посадочных материалов. Это для нас очень хороший показатель. Изменение климата и надлежащее управление природными ресурсами негативно влияют на горные экосистемы,
и приводят к обезлесению и деградации окружающей среды, делая горные сообщества все более уязвимыми к стихийным бедствиям. Кыргызская республика является континентальной горной страной в Центральной Азии. Она подвержена и уязвима для ряда геологических, гидрометеорологических опасностей. Страна сталкивается с частыми селями и сезонными наводнениями, что приводит к значительным человеческим и финансовым потерям. В целях снижения риска бедствий и сохранения горных экосистем были инициированы так называемые зеленые проекты. Это общегосударственное мероприятие по защите населения и территории путем лесопосадки на ползнеопасных и селеопасных участках, инициируемые МЧС Кыргызской Республики. В 2021 году человечество вступило в десятилетие по восстановлению экосистем, провозглашенное ООН в рамках глобальных целей устойчивого развития. Эксперты считают, что за эти 10 лет до 2030 года у мира еще есть уникальный шанс предотвратить катастрофическое изменение климата, необратимую утрату биоразнообразия и деградацию окружающей среды. Именно поэтому сейчас самое время переосмыслить и преобразовать наше отношение к природе и важной ее составляющей – горным экосистемам. Время активных действий по восстановлению и сохранению горных экосистем.